Я думаю, что только тогда она будет делать реформу этой власть, если мы будем ее контролировать. И контроль это не обязанность, а право. Поэтому это не вопрос. Мы не обязаны, но мы имеем право контролировать, если мы хотим, чтобы были результаты. И как раз я хотел посвятить свое короткое выступление тому, каким образом мы должны разделить, каким образом мы должны понять, эта власть делает реальные реформу или она делает вид, что она делает реформы. Какие-то нужны простые критерии, о которых я поговорю. Если мы должны понять, что как бы ловко бы не решались бы текущие проблемы, а как раз хороший менеджмент это решение текущих проблем, если при этом параллельно не идут долгосрочные реформы, то текущая проблема будет возникать снова и снова непрерывно. Значит, вот первый признак того. Вот если власть долго говорит о том, как она хорошо решила проблему бюджета, как она заплатила пенсии вовремя, и при этом нет реформы пенсии, нет реформы ценообразования, значит, она не заботится о нас, она заботится о себе. Простой критерий, по которому можно следить за ней. Второе, я хочу сказать, любая реформа, о которой мы говорим, она зависит, ее результаты зависят от того, насколько она ориентирована на позитивный результат, то есть учитывает интересы населения и граждан. Любая реформа, которая будет проведена без этих без этих целей, превращается в свою противоположность. У нас есть много примеров того, как мы изменения получаем худшие, а не лучше. Значит, мы должны следить. Есть меня, например, немножко пугает такая непрерывное повторение. Мы должны делать непопулярные реформы, мы должны делать... Это как бы непопулярные реформы, это значит, что мы снимаем с себя ответственность за то, чтобы беспокоиться о людях в процессе реформ. Значит, давайте так скажем, если реформы приводят к тому, к ухудшению, вы очевидно видите, что они приводят к ухудшению, это не непопулярная реформа, а это плохо осуществляемая реформа. Если власть будет продумывать реформы как следует и будет вериться в процесс реформ социальные амортизаторы, то мы получим реформы, которые нам будут понятны, и мы их одобрим. Значит, давайте контролировать по этому параметру. И третий параметр, вы, все мы можем понимать, что если речь идет о создании комитета, на котором будут заседания, будут обсуждаться очень по-деловому вопросы то это не есть проведение реформ. Проведение реформ, это значит, что есть закон о данной реформе, есть политически ответственное лицо, есть срок и есть финансирование. Если вы не увидите этого в той или иной реформе, значит, власть не хочет делать эти реформы. Вот три таких простых э, критерия. А я хочу сказать вам, что, э, э, что сейчас происходит. Государство ведет себя в экономике, как слон в посудной И посуда – это мы. Поэтому давайте следить за тем, чтобы оно было все более аккуратно.